компания vip ГАЗ Харьков. Вашему вниманию хотели бы представить автомобиль Шкода Октавия 1.8 TSI. Это мотор CDA. Сюда установлено газобаллонное оборудование завали И мы едем на этом автомобиле с ГБО по дороге. 1.8 TSI это мотор с непосредственным впрыском с газобаллонным оборудованием завале. Вот обычная городская езда, можем обратить внимание на средний расход топлива. У нас он в районе 8,5-9 литров находится. Очень хорошие результаты. То есть при езде на этом автомобиле 60-70 до 80 по городу мы можем уложиться в расход газа около 9 литров плюс 1,5 литра бензина показания по экономии колоссальные, я считаю. То есть очень хорошо машинка едет, спокойно. Мы едем по городу, можем представить себе, что просто на работу, либо с работы, либо по каким-то личным вопросам. Расход, все прекрасно. Газ, дешевое топливо. ТСА, не насильственные впрыски, все это в кубе. Хорошее настроение, ваш успех. Потому что вы установили газополное оборудование в компании VIP Service Gas. Поэтому вы будете заниматься своими личными вопросами, рабочими, домашними, какими еще либо. Но самое главное, автомобиль вас никогда не подведет. Он будет служить вам долго. И главное, очень мало затрачиваем средств на топливо. То есть расход мы глянули, теперь посмотрим динамические характеристики автомобиля. Извечный вопрос, который волнует абсолютно всех, автомобилистов, автолюбителей, будущих автолюбителей, которые как бы, опытных автолюбителей, скажем так, это э, динамические характеристики автомобиля на газе. Мир э, Сервис ГАЗ неоднократно развеивал мифы о том, что газобаллонное оборудование э, ну, за счет газобаллонного оборудования вернее теряется мощность автомобиля, что какие-то запахи, какие-то лампочки горят. То есть это все в прошлом. Но все же нужно на деле доказывать то, что это действительно так, это не просто слова. Итак, 1.8 TSI, очень популярная машинка, Шкода. Очень интересная, такая динамичная, удобная в обиходе, помощник в семье. У нас газ включен, Это газ. То есть мы сейчас с вами увидели разгон автомобиля на газе. Разворачиваемся. И для того, чтобы вы увидели, что на газе абсолютно адекватно едет автомобиль, абсолютно хорошо, уверенно, мы проедем сейчас тот же отрезок на бензине. Для того, чтобы у вас отпали какие-либо сомнения о том, что газ это плохо, газ это потеря мощности, газ это запахи, газ это чек вечно горячий на приборной панели. Это не так. Когда ГБО становится в компании в сервис газ, то эти все мифы развеиваются. Итак, мы выезжаем на ту же позицию. Выключим газ. честно та же позиция все то же самое бензин ели бензин абсолютно идентичные динамические характеристики, поэтому включаем газ, потому что мы должны экономить максимально и едем дальше. Итак, просмотрели с вами разгон, можно определить, что абсолютно никакой нет разницы динамика автомобиля стабильно, стабильно хороша на газе так и на бензине. То есть вот видео, которое развивает смифы о непосредственном впрыске и как, каких-то проблемах сказано связанными. То есть вообще вопросов никаких нет. Так, вообще Шкода, конечно, неплохой автомобиль. Динамика хорошая. Очень такой бодренький. Бодренький автомобильчик. Непосредственно впрыск, конечно, свое дает. Тем более здесь у нас как бы двигатель TSI, у него чуть выше степень чем у обычного двигателя. То есть как бы заточено под высокоэктановый бензин. Да? За счет добавки газа, то есть мы не то, что не теряем мощность, а в некоторых моментах э, немного ярче едет автомобиль именно те на газе, чем на бензине. Потому что как бы у нас бензин, его качество не оставляет же от лучшего лучше. Вот, но газ, какой бы он ни был плохой, все равно э, качество более-менее стабильно у него. Поэтому просто мы наблюдаем такие как бы, параметры хорошие по динамике, по разгонам. И, и, по расходу. Есть, динамика динамик, разон расход, сошли всего едино, Это просто супер. Это нереальный результат. Так, небольшой еще разгончик, то есть режима. Вот ну, прекрасно. Автомобиль ведет себя. Короче. Великолепные динамические характеристики. То есть, проблем мы не наблюдаем все стабильно и хорошо поэтому я думаю что те клиенты которые захотят установить забалотный оборудование сервис газ компании именно непосредственно у нас могут быть спокойны за свой автомобиль потому что будет он работать долго и сейчас и радовать их своими маленькими требованиями финансов на топливо будет радовать вас постоянно бесконечно прекрасно автомобиль можно подавать клиенту чтобы он экономил топливо вернее экономил средства которые он раньше тратил на бензин и раньше допустим он может быть очень неспокойно ездил теперь будет агрессивнее ездить будет подтапливать педальку потому что все-таки и по 22 гривны а по 9 гривен заправлять машину это же разные вещи а по городу ездить на повышенной скорости потому что соответственно будет меньше проходили. То есть можно веселее ездить, потому что раньше ездил 60, а теперь можно 120. А все равно дешевле, чем когда 60 на бензине. Поэтому просто одни положительные стороны от установки газобыло оборудования оборудование. Компания Нимсервис Газ. Так, проедем в зону, посмотрим обзорчик автомобиля, проведем под капотом. То есть, как там все устроено, чтобы вы видели качество работы в сервис газ. Итак, мы в боксе делаем обзорчик Шкоды 1.8 TSI. Как обычно, ее элементы ГБО непосредственно на автомобиле. Итак, под у нас. Под часть. Это форсунки, редуктор для управления, проводка, все полностью. Здесь все на штатных местах стоит, то есть максимально красиво. И за счет этого мы ничего практически не наблюдаем. Вот если бы не форсуночки, которые из-под крышки выглядывают, мы вы бы не поняли, что здесь стоит для оборудования. Общий вид, посмотрите на общий вид под капотку. Смотрите. Вот так выглядит готовый продукт от вип из ГАЗ самое топовое качество по установке ГБО. Вот, пожалуйста. Теперь, блок управления, я так вам расскажу примерно. У нас спрятан за аккумулятором. Редуктор находится под воздушным фильтром. Абсолютно все красиво и хорошо. Посмотрите, какая красота. идем дальше. В багажник. В багажнике у нас баллон ТОР-54 без запаски. Стандартный комплектация. Багажник. открываем. Что мы видим? Все место в багажнике максимально доступно. На все 100%. Посмотрите. Все, что угодно можете грузить, все, что угодно. И при открытии крышечки мы видим баллончик. Баллон Green Gas, максимальное качество, порошковая покраска. Лучше просто не бывает. Так. Что мы таким образом по багажнику получаем? Мы получаем, весь объем багажника, мы получаем с собой газ, это 50 литров, вот. И получаем хорошее настроение от экономии. Теперь по заправке. Заправка тут, здесь. здесь. Европистолетик. То есть мы открутили. Заправили автомобиль. Потом закрутили. И что у нас получается? У нас получается то, что никакого доступа грязи, пыли, ничего нет. Все очень хорошо 1.8 TSI, двигатель CDA, Шкода Octavia, vip без газ. Трехлетняя гарантия, полный пакет услуг. Все включено. Вы защищены максимально 100%. Хотите на свой TSI газ, ждем вас в vip газ.